Дорогие друзья, закончили объект. Камин. Вот такой у нас он получился. Конечно, пришлось помучиться. Потолки здесь высокие. Неудобно, но ничего. Мы его победили. Мы уже вчера его затапливали. Проверяли. Все отлично. Ну, сегодня мы еще его затопим. Еще раз все посмотрим. Так у нас все выглядит. Вот такие у нас дверцы топочные, поддувальные. Вот такая у нас задвижка здесь стоит. Поворотная. Очень удобная. Никаких штырей, ничего. Все поворачивается, все хорошо. Так, все.